Нами з думку нашого вельми шановного жюрі. І для оголошення результатів запросимо на сцену директора гімназії номер 172 ники Новоселецького Геннадія Итак, Добрий день ще раз. Ведущие в начале конкурса сказали, что нам будет очень трудно, нам правда очень трудно. С одной стороны, все пары были прекрасны, все было великолепно, нам все очень понравилось, с другой стороны, есть строгие рамки конкурса, перед которыми нас поставили ведущие и участники этого шоу, что должны делать были каждые участники в каждом конкурсе. Поэтому, ну, наверное... Для всех результаты будут немножко неожиданными, но они таковы. Итак. Мы награждаем пару. Девятого Б-класса Бардаченко Диана и Ворон Алексей за участие в конкурсе Суперпара. у них еще есть возможность в 10 классе себя увидеть. Мы награждаем пару учеников, которые ну, вообще практически попала в призеры. И для нас всех мы открыли для себя новые таланты. Дмитрук Анна из и Илья. Мы награждаем пару восьмого А-класса Муратова Тамина и Простункин Александр. Ну, вы молоды, у вас все впереди, вы еще будете выступать, поэтому молодцы. И мы награждаем пару тоже, которая практически приблизилась к призерам, Ну, чуть-чуть не хватило, и тем не менее, награждаем пару восьмого В-класса. Пикарик Сифо Итак, ну, дальше все нормально. Итак, третье место в конкурсе суперпара 2012 года гимназии 172 НИВКИ награждается Андрющук, Евгений Соколевич Владиславович Владислав. И осталось две пары. Выходите сюда. 9 В и 10 А. Конечно, все великолепно. Девятый В классика, все великолепно, все прекрасно, все отлично. Десятый А все прекрасно, все отлично. Весь фильм, служебный роман, мы сегодня просмотрели. Все прекрасно. Но третий конкурс подразумевал таланты. Так было написано у нас в, в, в ведомости. Поэтому второе место награждается ученики 10 А класса.